Копаем под картошку. Земля не сырая, но влажненькая. Начали сегодня копать. Дочка лопатой, а я культиватором. Вот. Мне культиватором легче. Для спины хорошо. Ой, как там примулки распустились. Какая красота. Вот, давайте-ка я вам покажу. Посмотрите. Вот они вот то ли одинаковые, то ли разные. Мне кажется, вот это поярче. А вот это вот потемнее, мне так кажется. Вот это мне кажется потемнее. Такая красотулечка. А здесь посмотрите, какая сиреневая. Тоже красотулечка. А здесь вот она совсем другая. Видите, какой желтый глазок крупный. Какая красавица. Ой, ну мускарики. Вот вроде что. А так красиво. Медуничка. Я ее вчера, по-моему, сюда пересадила. О! Скоро и докопаем грядочку. Вот там грядочку вскопали. Сейчас другую. Тут такие жирные червячки. О! Земля мягкая. Ой, поработали, надо и поесть. Я сегодня сель под шубой делала, взяла. Булочки, помидорки. Сейчас чаю попьем, еще пойдем поработаем. Кино посмотрим. Работка хорошая. Вот такая вот красота. А у нас дождь пошел. И выгнал нас. Вот так вот. Ну, может, сейчас закончится. А я... О. Петечку затопим. Печку затопили. Ну, дождик покапал. Напугал и все. Вчера, говорю, пересадила примулу оттуда. Она сегодня уже у меня цветет. Смотрите. О. Вообще все, что пересадила, все пошло в рост. Это прямо удивительно. Вот. Большую грядку, маленькую. Здесь у нас новая, она такая травянистая. И вот эту. Сейчас докопаем и все на этом харе. Ну ничего, земля такая все-таки как бы мягкая. Во, редиски сорвала. Конечно, еще пусть растет. Ну, внуки. Внучки. Внуки, говорю, внучки. Вот мой катарантус беленький. Вербенка. Калиброшечка. Здесь желтенькая, здесь красненькая, здесь оранжевая будет. Здесь катарантус. Я покупала смесь. Смесь покупала.
Вот, все хорошо. Ой, надо анемону высаживать. Здесь моя красавица Бланкет начала цвести. Смотрите, какая красавица. Вот она красавица. Амура красная. Это вот такая махровая. Вот такая вот махровая. Вот такая вот Бланкет. Вот, хорошо мы сегодня поработали с дочкой, покопали, земелька хорошая, червяки такие жирные, хотела снять, но он уполз, быстро убегают в землю. Вот так хорошо. Ну все, друзья, на этом буду прощаться, тоже будем сейчас домой собираться. Всем пока-пока. Погода, видите, то солнце, то дождь.